Берем участие. То есть это вы не первый раз, да, едете? Да, это не первый раз. Ну, А, что? а кто если ними? Остальные все. Ну, вот. ну, а что делать? Что, сидишь ждать прихода беспредельщиков? Другого выхода нет. Придется ехать. А сколько раз вы были примерно? Ну, уже пару раз ездил. А на сколько, на какой срок? Ну, вообще, едем туда на две, на две недели. Uh -huh. Ну, а там как в живых останемся. А Слава нации! Мертвого! <плохо> Бога, хори целовать! Вот, шок. Вот, еди, еди, далеко тебя оставь. Сейчас. В зону боевых действий выехали бойцы Запорожского правого сектора под руководством командира Запорожского соредка Сергея Конюца для выполнения задач по защите нашей Родины от оккупантов российских и днр ДНРовских террористов. Расскажи, кто собирал ребят? Они не первый раз едут, я знаю, да? Да, ребята едут не первый раз. Многие из них уже были зоне, то собирал их наш командир. Вместе с людьми выехали также волонтеры, которые повезли туда помощь нашим военным добровольческим батальоном. Это волонтеры из ивано франковской города Калуж, которые привезли допомогу Запорожскому осередку, ну и также повезли дальше солдатам, военнослужащим. То есть ребят в основном собирают волонтеры, да? Да. Да, все волонтеры, всего вся экипировка, которая есть на ребятах, это все предоставлено волонтерами, либо куплено за свои деньги.